Друзья, долгожданный конкурс «Голос Евразии» вот уже и проведен, где участниками стали конкурсанты из разных стран мира. Поистине, была сильная и нешуточная борьба, ведь они боролись за главный приз Гран-при. Организаторами такого масштабного мероприятия был продюсерский центр студия SDA во главе генерального продюсера Кадыра Чукоева и арт-директора Даны Суиркуловой и помощников в составе более 25 профи-специалистов. Сейчас мы предлагаем посмотреть первую часть программы «Поэт Евразии», для которой был сформирован специальный состав компетентного жюри. К вашему вниманию удивительные поэты, прозаики, чтецы. Поаплодируем продюсерскому центру SDA в лице Кадыра Чукоева и Даны. Это люди, которые замахнулись на такой большой проект. У них очень амбициозные планы. И мы, конечно, как кыргызская диаспора России, представители различных других сообществ, их обязательно поддержим. Заместитель генерального секретаря Ассоциации содействия мирному воссоединению Китая в России Цзинь Чао Дже. Встречайте. Добрый вечер, дорогие друзья. Я секретарь Китайского ассоциации мигрантов в России. Хотел бы выразить благодарность организаторам студии STA за приглашение. Еще пришел болеть за конкурсантки. Здравствуйте. Мы вообще к этому шли очень долго. То есть планировали примерно 5 лет назад. Вот смотрите, сегодня какие таланты собрались. Не только здесь это российский, нет Израиля, нет Китая, короче. Будут участвовать с Киргизией. Киргизии очень много. Очень активно, короче, у нас это таланты записаться с Киргизией. Почему? Потому что, мне кажется, наши киргизы, мне кажется, очень талантливые, что ли. Давайте пообщаемся, да? Во-первых, я приветствую с большим удовольствием такой прекрасный, красивый зал. Приветствую вас всех. Сегодня для нас по-настоящему красивый день, по-настоящему день талантов. Здесь есть звезды первой величины, здесь великие люди. О них, конечно, наш уважаемый Александр рассказал и расскажет. Но ваша задача не пропустить ни один талант, ни одну минуту. Заслуженный работник культуры Российской Федерации, председатель Международного сообщества писательских союзов Юрий Викторович Конопляльников. Русский поэт, прозаик, драматург, эссеист Виктор Иванович Пельнягре. Аплодисменты раздаются в нашем зале. Президент Международной академии русской словесности, доктор философии, профессор Григорий Борисович Осипов. Общественный деятель, поэт, отличник культуры Киргизской республики, сопредседатель Литературного совета Ассамблеи народов Евразии, член Союза писателей России и Киргизской республики, действительный член Международной академии русской словесности Сабаева Жамалгуль Турдакуновна. Сегодня в жюри педагог, психолог, коуч, бизнес-леди, поэтесса и музыкант Елена Борисовна Дворяшина. Автор прозаических и поэтических произведений для взрослых и детей, пьес, сценариев, переводов, член Российского союза писателей, Союза журналистов России, действительный член Академии российской литературы и Международной академии русской словесности Нелли Григорьевна Копейкина. Ее знают во всем мире. Она душа любого фестиваля талантов. Она знает то, каким должен быть талантом. И самое главное, она способна разглядеть талант среди тех, кто сегодня будет выходить на эту сцену. Итак, уважаемые друзья, председатель жюри, заслуженный деятель культуры России, академик Евразийской телеакадемии, генеральный секретарь Иссыкульского форума имени Чингиза Айтматова Асуль Молодокматова. Бақыт іздеп алыс жақтардан, қиын болды көбінчөсү жаштарға. Мезгил өтүп күн кечкирип таң атып, эмгек кылып
адал эмгек менен жашайбыз. Тууган улут үй бүлөдөн чектелип, бозоргондой нур жүзүбүз кезирип, өз жеринен ала албай мээримди биз жашоону бөтөн жерден издедик. Жаз жаңгыры, весенний дождь. Жаз жаңгыры, жачы токтобой, жан дүйнөмдү тазалачы бук болгон. Айында албас арманымды эч кимге, сага айтайын урчу жүрөк козгогон. Бьется в груди знамение. Взвейтесь флагами бледные руки. Смотрю на небо и вижу ангелов с крыльями, растущими из груди. Смотрю. Войны, Русь, моя родная, хата в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Суть хаоса — высший порядок, гармонии суть — красота, суть мудрости — жить без оглядок, суть духа — его высота, принятие сердцем — суть веры, суть знания — память души. Жизнь — это ниточка тонкая, рвется в ненужный момент. В детстве упругая, звонкая, в старости сходит на нет. Жизнь — это веточка хрупкая, очень легко поломать. А помню, видишь, утешала девчушка безграничный распев. Не плачь, сама не доедала, полсухаря оставила тебе. Снаряды пролетали, взорвались, смешалась кровью черная земля. Сахиб Мамедов. Я бы исчез и начал все сначала. Встал заново на путь судьбы своей, пока крылатый парус моих дней не подоспел к последнему причалу. Ложка меда золотого, аромат душистых трав, полевых цветов башкирских, чую сердцем угадав. Песнь тальянки, запах сена, пчел жужжание на лугу. Кыргызстан, Алишерна Раифани, в жаркой стране великого Харасана, у сапожника Падишаха Глесигина, Владисосев, волчонка Алишер, и Рофа Спущенка, права всех, долгожданный сын трудолюбивый рос, целый день трудился, выращивая рос, и сам по себе слагал стихи в голове, на чагатайском, староузбекском языке. Я Саида Субхи, поэт из Баку. Прозрачные окна в холодном поту, худые деревья свою наготу, кончание веток скрывают едва. Прохожие мимо идут, как всегда, идут. Көп көрдім жазды жайды көрді тұрған, күзін көрдім бақ тараптар өме сұнған, қышы ор дегенменен көп адамдар қиналбадым себебінен бұл сұлуына. Как тянутся длинные улицы, как медленно кружит метель, а люди идут и целуются, а в сердце свобода и хмель. Над этими тяжкими соснами взлетает и падает снег, и сумерки кажутся грозными, и ночь набирает разбег. Уриса Баймуратова встречаем, уважаемые друзья. Добрый день, уважаемая аудитория, уважаемые жюри. Я очень благодарна за этот вечер. Всех вас поздравляю с сегодняшним прекрасным днем. Здравствуйте. Стихотворение «Мама». В слове «мама» две гласные и две согласные. Казалось бы, что тут такого? Но эти простые два слога теплом согревают мне душу.
Слово «мама» произношу с нежностью, вложив в это слово всю сущность свою. Мама, сколько ночей не спала, сколько колыбельных песен ты спела, ночами на руках качая меня. Мен кыргызмын, кыргыз деген элденмин, Алатоолу, Асказоолу жерденмин. Ата тегим сыймык менен айтамын, улуу Манас урпагынан экеним. Кыргыз кызы, кыз сайкалды жайылткан, кылым өтсө ат өчпөгөн тарыхтан. Курманжандай энебиз бар даанышман, кыргыз элин дүйнө элине тааныткан. Дождь иссяк, и меня ослепила нестерпимая синева, будто небо Неву затопило, будто в небо вливалась Нева. Льют дожди, грибные лета, только смысла жизни нет. В муках рода, в муках лет, в муках старости. Привет! Это тезис пессимиста, будто пепел не горит. Вот, являя взор лучистый, оптимистка говорит: жизнь, игра, живу, играй, словно птичка в свет лечу. Чего живу, не знаю, знать, признаться не хочу. Açık kar. Tüm şaçı toğorunda, bulaktın şıldırağın, ırdalıp büppöy gelgen, bul benim şırıldağım. Bir günü jolukkanda, büt barın esteteyin, bar düynüm savarın algan, bul benim bekbekeyim. Taşlap gittim enkey bu dünyadan, мәңгілікке кеттің, қайтмасқа. Үгі еттің, өздің yüreklерні, dünyaya müsünde senden başka. Sen gitkeçtin, koyaş nuru bitti, senden başka yurt dolmaydı. Terezede yangan utlar söndü, görüşürge yollar yoğaldı. Поэзия, жан дүйнөмдүн жыргалы, ак баракка түшкөн сезим ырлары, жыпар жыттуу түркүн гүлдөр жыттанган. Ак таңдагы өмүрүмдүн сырлары. Поэзия, бул бактымдын тамчысы, жашоомдогу эркеликтин жарчысы, тамгалардын шуурусунан тизилген. Жалгыз өзүм жүрөгүмдүн ачкычы. В память о маме я песни пою, за то, что жила в родимом краю, за то, что познала всю нежность и ласки, и с мамой вобрала природные краски, за ту прямоту материнский надел, за ту чистоту и жизненный свет, за каждое слово. Маме за каждое доброе мамино слово всю жизнь повторять я спасибо готова. Глава пустыни смерти. Палящие лучи Нуна, одного из солнц полуденного небосвода, нещадно жарили концов песчаных дюн. Словно борясь с назойливой жарой, пустыня перемещала свои песчинки по разным направлениям, стараясь как можно сильнее рассеять идущее сверху тепло. Но все усилия природы были напрасны. Земли Рагнорокса, одной из самых периодов планет Вселенной, неумолимо нагревались, превращая почвенный покров в настоящую сковородку. Небольшие тарантулы, плоские скорпионы, мелкие скалопендры как раз в это время выходили на охоту. Рассказ «Леденцы» посвящается Магере Абиме. Аби по-татарски бабушка, но это для меня. Когда-то она была только Айны, мама, для моей мамы. Когда маме было только 6 лет. У нее было 5 братьев и сестер. Да, она была младшей, но так недолго, что не успела понять, что это значит. Да и что это могло значить в 49 году? Как Аби вырастила 6, уму непостижимо. Работала день и ночь. Дети тоже работали с 10 лет, но не в то лето. В то лето маме было только 6. Аби отправила ее в летний лагерь. Он стоял так далеко от всех проезжих дорог,
что туда не ходил автобус. Можно было либо прийти пешком, либо приехать на машине. Весна. Внучка нагулялась, промокли ноги, закашляла. Бабушка заволновалась и решила ее подлечить. Вот горячее молоко. Не буду. Вот горячие блины. Не буду. Что делать? Как вылечить внучку? В зале присутствуют наверняка бабушки. Можете подсказать, как уговорить выпить горячее молоко, прогреть горло? Думала бабушка, как же ей помочь внучке-то своей. Жалко, ребенок заболеет, школу пропустит. И вспомнила она историю. Слушай, Танюша, а помнишь, как в прошлом году попугай твой Гоша улетел? Тағдырымдан еркелеп, тасам өлтір махаббат күткенім, ақ құлсыңды өркелеп, асмандай көк соң көлді сүзгенім. Ал соң көлден айрылып, ақ қанатым қайрылып, Жантайхандың торына түшкенім. О, тағдырым, тағдырым, шынчада ташпор боласың бы. Молодцы! Вы выступили на большой, красивой сцене перед широкой аудиторией. Выступили смело, красиво. Я горда вами. Спасибо всем большое. Дорогие друзья, я поздравляю всех и участников, и устроителей конкурса «Голос Евразии». Это не просто это мероприятие, не просто конкурс, это праздник. Праздник дружбы и единения народов, основанный на культуре и духовности. Я всем участникам и зрителям желаю успехов в жизни. Талантов выявили. И среди других республик тоже. Республика Азербайджан, Республика Казахстан, Кыргызская республика. Ликуем! Вперед! Мы едины дружбой и литературным сотрудничеством. Вперед, друзья! Значит, по баллам. Третье место завоевывает с количеством 105 баллов Киризат Абдыкасимова. Так, где у нас фотограф? Давайте все вместе сфотографируемся. Второе место, 106 баллов, Гольберг Зайцева. Гольберг Зайцева, город Москва. Сегодня перед литераторами стояла очень ответственная задача выявить, кто же стал обладателем титула «Поэт Евразии». И кульминация в 107 баллов. Обладательница первой премии, первого места, становится Валентина Шлыкова. Аплодисменты. Валентина, поздравляем вас. Вам приз, диплом, да, можно вручить. Фото на память. Давайте фото. Невероятную декламацию Маргарита Аль, где она? Это спецприз «Голос Евразии». Жанна Саваева. Вручайте. Аплодисменты. Диплом. Спецприз «Поэт Евразии» Маргарита Аль. Все остальные участники получают дипломы за участие.